أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. इस आयत का तर्जुमा है कि तुम हरगिज़ नहीं. После прочтения Ташахуда, Таавуза, Тасмии и сур Аль-Фатиха, Хазур прочитал следующий аят священного Корана. Никогда не достигнете вы праведности, пока не будете расходовать из того, что вы любите. И что бы вы ни расходовали, то воистину Аллах, знающий это. В этом аяте Всевышний Аллах поведал о теме пожертвований, которую верующие поняли очень хорошо. Лучше всех эту тему усвоили сподвижники посланника Аллаха, да будет доволен ими Аллах. Они пожертвовали своими жизнями, имуществом и временем на пути Всевышнего Аллаха. Они поняли, что такое настоящая праведность. Они всегда стремились обрести высочайшую степень праведности. Они желали поступать согласно высочайшей степени богобоязненности, нравственности и жертвенности ради того, чтобы угодить Всевышнему Аллаху. В одном из хадисов повествуется о том, что когда был ниспослан этот аят, Хазрат Абу Талха, да будет доволен им Аллах, пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сказал: «Самым любимым имуществом для меня является сад Роха. Этот сад находится возле мечети пророка. Я намереваюсь пожертвовать его на пути Всевышнего Аллаха». Таким был высокий уровень сподвижников. В настоящую эпоху лучше всех поняли суть пожертвований последователей человека, самозабвенно влюбленного в посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. По милости Всевышнего Аллаха они часто проявляют это на практике. В настоящее время люди усердствуют в поисках мирского богатства. Есть много хорошо зарабатывающих мусульман Ахмади. Когда их призывают к пожертвованию, они жертвуют на пути Всевышнего Аллаха. Все это они делают благодаря воспитанию Хазрата обетованного Мессии мир ему.
обетованный Мессией мир ему, говоря о финансовых пожертвованиях, изрек: «Человек сильно любит богатство, поэтому в знании о толковании снов написано о том, что если кто-то во сне вырвал свое сердце и отдал его кому-то, то это будет означать, что он отдал ему свое имущество. Причина этого заключена в том, что Всевышний Аллах с целью обретения нами веры и богобоязненности изрек: «Никогда не достигнете вы праведности, пока не будете расходовать из того, что вы любите». Поскольку посредством расходования имущества можно проявить большое сострадание Божьим творениям. Проявление сочувствия человечеству и Божьим творениям является второй частью веры. Без этого вера не может быть крепкой и совершенной. Человек не может быть полезным для других людей, пока он не жертвует своим имуществом. Пожертвование своим имуществом является необходимым для принесения пользы другим людям и оказания им сочувствия. Аят «Никогда не достигнете вы праведности, пока не будете расходовать из того, что вы любите», наставляет нас именно к такому пожертвованию. Следовательно, пожертвование своим имуществом на пути Всевышнего Аллаха является основным критерием уровня богобоязненности и счастья человека. Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, пожертвовал всем своим имуществом после призыва посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Это и стало его критерием посвящения жизни ради Всевышнего Аллаха. Это и есть тот высокий уровень, который был установлен Хазратом Абу Бакром, да будет доволен им Аллах. В свою очередь, Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, установил уровень в соответствии со своей верой. Далее Хазрат обетованный Мессией мир ему изрек: Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, принес половину имущества из своего дома. Другие сподвижники также пожертвовали свое имущество по мере своих возможностей. Хазрат обетованный Мессией мир ему желал, чтобы и у нас возник такой уровень пожертвований. Как я уже сказал, есть множество мусульман Ахмади, которые стремятся обрести такой высокий уровень. Когда они читают в священном Коране, хадисах и в книгах обетованного Мессии мир ему о призывах совершать пожертвования, они убежденно верят в то, что Всевышний Аллах благословляет имущество тех, кто жертвует на его пути. Они знают слова Всевышнего Аллаха о том, что тому, кто пожертвует свою самую любимую вещь на пути Всевышнего Аллаха, Всевышний Аллах дарует в 700 раз больше этого. То есть, когда мусульмане Ахмади жертвуют, они убеждены, что Всевышний Аллах возвратит им это в еще большем размере. Они знают изречение посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха: если кто-то пожертвует нечто хорошее, а ведь Аллах принимает только хорошее, Аллах непременно возьмет его правой рукой, даже если это будет один финик. Затем этот финик растет в руке милостивого до тех пор, пока не становится больше горы, подобно тому, как один из вас выращивает жеребенка или верблюжонка. Здесь очень важно обратить внимание на честный заработок. События, о которых мы узнаем из хадисов, не остались в виде сказаний. Их влияние сегодня ощущают на себе те, кто совершает пожертвования. Кроме того, Всевышний Аллах увеличивает средства и веру тех, кто жертвует на его пути. Сейчас я представлю вашему вниманию некоторые события из жизни мусульман Ахмади. Камерун – это страна, которая находится в Африке. Старший миссионер в этой стране Абу Бакр пишет:
Мусульманин Ахмади по имени Абдулла уже в течение длительного времени оставался без работы, и ему было очень трудно обеспечивать свою семью. Находясь в таком состоянии, он пришел в мечеть для совершения пятничной молитвы. А после пятничной молитвы финансовый секретарь фонда Тахрик-и-Джадид призвал людей к пожертвованию в этот фонд. В этот момент у господина Абдуллы было 10 тысяч африканских франков. И он пожертвовал все эти деньги. Спустя несколько дней он явился в центр и сказал, что Всевышний Аллах принял его пожертвование. Он сказал, что одна частная компания предложила ему работу с ежемесячным жалованием в 100 тысяч франков. Эта сумма оказалась в 10 раз больше того, что он пожертвовал. Он сказал, что это милость Всевышнего Аллаха, и поэтому он полностью пожертвует свою первую зарплату. Это бедные люди, но обратите внимание, как их благословляет Всевышний Аллах. Есть еще один новообращенный мусульманин Ахмади из Конго, Браззавиль, страны, находящейся в Африке, который тоже испытывал финансовые трудности. Ему сказали, что ему надо совершать пятничную молитву в мечети. После этого он стал постоянно приходить на пятничную молитву в мечеть. И однажды, после одной из пятничных молитв, ему рассказали о важности пожертвований. Ему сказали, что он должен что-то пожертвовать на пути Всевышнего Аллаха, и Всевышний Аллах непременно возвратит ему многократно. Всевышний Аллах обещал обязательно возвратить то, что пожертвовано из чистого заработка. Ему сказали, что вполне возможно, что посредством пожертвований его финансовые трудности будут удалены. После этого, по словам миссионера, он дал ему деньги на обратный проезд. А спустя неделю, когда он приехал снова, было видно, что он был очень рад. Миссионер спросил его о причине его радости, и он сказал, что в прошлую пятницу ему рассказали о важности пожертвования, и в тот же день он пожертвовал 100 франков на пути Всевышнего Аллаха. Придя домой, он увидел, что сосед пришел забрать свои дрова, которые он сложил во дворе его дома. Эти дрова находились в его дворе в течение нескольких месяцев. Уходя, этот сосед дал ему 4000 франков. Он очень обрадовался и пожертвовал на пути Аллаха небольшую сумму денег, однако Всевышний Аллах возвратил ему их в 40-кратном размере. Глава Ахмадийской мусульманской общины Танзании пишет: «В нашей общине есть новообращенный мусульманин Ахмади по имени Эбайт Кой. Он работал в сфере строительства, но уже в течение 5 месяцев он не мог найти работу и поэтому испытывал трудности в своей повседневной жизни. В это время миссионер общины призвал его принять участие в пожертвованиях в фонд Тахрик-и-Джадид.
Согласно его словам, это очень сильно обеспокоило его, поскольку денег у него хватало только на 1 месяц пропитания своей семьи. Миссионер сказал ему, что Всевышний Аллах благословит того, кто пожертвует на его пути. После этого он решил пожертвовать оставшуюся у него сумму на пути Всевышнего Аллаха. Жертвуя эти деньги, он подумал, что теперь будет есть его семья. Но спустя некоторое время ему сообщили, что начинается большое строительство, и его приглашают на работу, и он должен измерить землю. Он отправился туда и получил аванс. По его словам, он очень сильно удивился, поскольку испытывал финансовые трудности вот уже в течение 5 месяцев. Согласно его словам, как только он пожертвовал свои средства на пути Всевышнего Аллаха, Всевышний Аллах удалил все трудности на его пути. После этого его финансовое состояние улучшилось, и он пообещал, что никогда не прекратит жертвовать на пути Всевышнего Аллаха. Вот такой опыт испытал этот новообращенный мусульманин Ахмади. В Африке есть еще одна страна Мали. 2-3 года назад один человек по имени Ласина принес свой обет верности. Он сказал, что пожертвовал 500 франков из своей небольшой зарплаты. Он рассказал, что до принятия Ахмадията его финансовое состояние было очень слабым. Однако Всевышний Аллах улучшил его финансовое состояние после того, как он стал жертвовать на пути Всевышнего Аллаха. В настоящее время он является муси. Раньше он жертвовал в фонд Тахрик аль-Джадид 500 франков, а теперь он жертвует 35 тысяч франков ежемесячно. А его друзья из числа не Ахмади, видя его хорошее финансовое состояние, думают, что ему помогает ахмадийская мусульманская община. Из Франции пишет новообращенный мусульманин Ахмади по имени Хамза. Он пишет: «После принесения обета верности я узнал о системе пожертвований. В то время я пребывал в слабом финансовом состоянии. Некоторые мусульмане Ахмади сообщили мне о том, что пожертвование содержит в себе большое благословение. Они сказали, что Всевышний Аллах возвращает пожертвованные средства в многократном размере. На тот момент у меня было всего 60 евро, и я подумал пожертвовать их и уповать на Бога в своей дальнейшей жизни. После этого я получил выписку из банка, что на мой счет поступило 600 евро. Выяснилось, что эти деньги мне должно было выплатить государство, и оно их выплатило только теперь. Таким образом, Всевышний Аллах возвратил мне пожертвованную мной сумму в многократном размере. Всевышний Аллах дал мне средства оттуда, откуда я даже не предполагал». Амир Ахмадийской мусульманской общины Танзании пишет: «Один из членов нашей общины по имени Ахмад Сани является муси. Он обещал пожертвовать 50 тысяч шиллингов и пожертвовал всю эту сумму. Затем он увидел во сне Хазрата 5-го халифа обетованного Мессии, да пребудет с ним могучая помощь Всевышнего Аллаха, пришедшего к нему домой. Хазур спросил его: «Это вы выкапываете золото из земли?» Я ответил: «Да, Хузур, но в настоящее время работа не движется.
Обратившись в его сторону, Хазур сказал: «Увеличивайте пожертвования в фонд Тахрик-и-Джадид». Господин Сани лекарь, и он очень хорошо разбирается в свойствах лекарственных трав. После этого сна Всевышний Аллах вложил в его руки необыкновенные способности исцеления. Многие люди стали приходить к нему, и таким образом его доходы увеличились. После этого сна в течение месяца он пожертвовал в фонд Тахрик-и-Джадид 427 тысяч шиллингов. Он является самым крупным жертвователем в своем районе. В Бангалоре, Индия, живет один искренний юноша, который не имел работы, и по этой причине он не смог выплатить кредит за свой дом. Его посетил секретарь фонда Тахрик-и-Джадид. Узнав о его финансовом состоянии, секретарь ничего не сказал ему. Однако этот юноша по лицу этого секретаря понял, что он хочет ему что-то сказать, и спросил его: «Наверное, вы хотели мне что-то сказать». Секретарь ответил: «Моим желанием было, чтобы вы пообещали пожертвовать в этот фонд 100 тысяч рупий. Однако я промолчал, увидев ваше финансовое состояние. Поэтому теперь вы можете обещать любую сумму, которая вам под силу». Он ответил: «Ничего подобного. Пишите о моем обещании пожертвовать 100 тысяч рупий. Я уповаю только на Всевышнего Аллаха, и даст Бог, сумею пожертвовать эту сумму». После этого Всевышний Аллах оказал ему милость, и он нашел высокооплачиваемую работу. И он пожертвовал то, что обещал как за этот год, так и за прошлый год. Миссионер на острове Майорка пишет: «Это очень бедная страна. Люди здесь зарабатывают на жизнь, продавая овощи и фрукты. Один мусульманин Ахмади по имени Ревью работает в магазине по продаже мотоциклов. Он больше всех жертвует на пути Всевышнего Аллаха. Он говорит: «Со мной происходят удивительные вещи. Чем больше я жертвую, тем больше я получаю. В конце месяца я получаю в 2 раза больше той суммы, которую пожертвовал. Однажды моя супруга спросила меня, почему я так много жертвую. Я ответил ей, что делаю это по той причине, что Всевышний Аллах дает мне в 2 раза больше этого. Затем я показал некоторую сумму пожертвованных денег своей супруге и сказал, что Всевышний Аллах возвратит мне их в 2 раза больше. В конце месяца хозяин магазина выплатил нам премии. Сумма этой премии была в 2 раза больше того, что я пожертвовал на пути Всевышнего Аллаха. Теперь этот уважаемый человек день за днем увеличивает сумму своих пожертвований». Амир Ахмадийской мусульманской общины Канады пишет: «Финансовый секретарь женской организации общины сказала, что в начале создания фонда Тахрик-и-Джадид обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, призвал каждого мусульманина Ахмади пожертвовать половиной своей зарплаты. Согласно ее словам, когда она сообщила об этом своей сестре, ее сестра сказала, что работает сейчас частично. Она призналась, что отдаст всю свою зарплату в этот фонд, как только получит полноценную работу. После этого она получила работу с ежемесячной зарплатой в $5000. Она пожертвовала всю свою зарплату в фонд Тахрик-и-Джадид. И есть множество примеров такого рода. С самого первого дня мусульмане Ахмади видят и ощущают на себе проявление милости Всевышнего Аллаха.
Это касается как новообращенных мусульман Ахмади, так и тех мусульман Ахмади, которые уже давно принадлежат к общине. Пожертвование на пути Всевышнего Аллаха является особенностью мусульман Ахмади. Большинство мусульман Ахмади понимает, что эта эпоха является временем совершенного распространения ислама, ради чего и был ниспослан обетованный Мессия мир ему. В настоящее время переводится на многие языки мира и распространяется священный Коран, а также книги Хазрата обетованного Мессии мир ему и другая литература общины. Строятся мечети, открываются новые центры и университеты общины. Наши университеты уже работают в Азии, Африке, Европе, Северной Америке и в Индонезии. Из этих университетов выпускаются миссионеры, которые проповедуют ислам по всему миру. Когда мусульмане Ахмади узнают об этом, они понимают, что все это делается на средства, пожертвованные ими, и тогда они жертвуют еще больше. Как изрек обетованный Мессия мир ему, проявление сочувствия к людям является частью веры. Сочувствие к человечеству заставляет нас строить больницы и школы. Вся эта работа делается на средства, пожертвованные искренними людьми. Они убеждены в том, что Всевышний Аллах, иншаллах, наградит их за это как в этом, так и в будущем мире. Да, в системе пожертвований случаются некоторые недостатки по причине того, что руководители должным образом не призывают людей к этому. В этой связи Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: вполне возможно, что людей не призывают к тому, что наша община нуждается в пожертвованиях. Существует множество людей, которые с рыданием приносят свой обет верности, и если их призовут к этому, то они обязательно пожертвуют. Однако для этого необходим обязательный призыв. Присоединяйте к этой системе каждого своего слабого брата. Призывайте к этому друг друга. Как я уже говорил, к этому следует призывать. Если вы станете призывать, то вполне возможно, что у людей появится сильное желание совершать пожертвования. Миссионер из Накора, Кения, пишет: наш президент общины господин Абу-Бакр служит в армии в должности сержанта. Он очень искренний мусульманин Ахмади. Несмотря на то, что он живет в военном городке далеко от мечети, он каждую пятницу приходит в мечеть. Вместе с собой он приводит 3 дочерей, у него в доме есть спутниковая антенна, и недавно в своей пятничной проповеди я напомнил о пожертвованиях в фонд Тахрик-и-Джадид. Спустя несколько дней после этой пятничной проповеди он сообщил мне о том, что его дочери регулярно слушают проповедь Хазура. Согласно его словам, недавно у них гостил один гость, и, уезжая, этот гость дал его младшей 5-летней дочери 25 шиллингов. Его дочь принесла эти деньги отцу и пообещала пожертвовать 20 шиллингов в фонд Тахрик-и-Джадид. На остальные 5 шиллингов она решила купить сладости. Миссионер из Либерии пишет: для сбора средств в фонд Тахрик-и-Джадид мы поехали в общину Найгима.
Мы сообщили им о фонде Тахрик Джадид и о том, что в этот фонд по своим возможностям могут жертвовать как взрослые, так и дети. Там мы встретили одну 7-летнюю девочку по имени Басу Самавира Хева. Она что-то продавала из своей корзины. Услышав нас, она спросила: «Разве эти дети тоже могут пожертвовать в этот фонд свои маленькие средства?» Мы ответили: «Да, это могут сделать и дети». Услышав об этом, она забежала к себе домой и принесла 20 либерийских долларов. Она сказала: «Возьмите эти деньги, у меня есть только эта сумма». Увидев это, ее родители также пожертвовали свои средства. Одним словом, так могут поступать только ахмадийские дети, юноши и пожилые люди, где бы они ни находились. Это указывает на то, что они обладают святой природой. Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы дети, совершающие страстные пожертвования, рождались в общине вплоть до судного дня, и чтобы они выполняли все свои обещания. Сегодня я объявляю о начале нового года фонда Тахрик Джадид. Сейчас закончился 83-й год фонда Тахрик Джадид, и 1 ноября мы вступили в 84-й год деятельности фонда Тахрик Джадид. Согласно отчетам, в этом году фонд Тахрик Джадид собрал 125 миллионов 80 тысяч фунтов стерлингов. Это больше, чем в прошлом году на 2 миллиона 543 тысячи фунтов стерлингов. Как обычно, и в этом году по сумме пожертвований община Пакистана осталась на первом месте. Кроме общины Пакистана лидирует и община Германии. Члены общины Германии активно работают над строительством 100 мечетей. Они жертвуют в этот фонд очень большие средства. Они собирают почти 3 миллиона евро, и это несмотря на то, что там нет богатых мусульман Ахмади. Однако, по милости Всевышнего Аллаха, они обладают большой страстью в деле пожертвования. Пусть Всевышний Аллах примет их пожертвования и благословит их имущество. На втором месте находится община Великобритании, на третьем месте община США, на четвертом месте община Канады, на пятом месте община Индии, на шестом месте община Австралии, на седьмом месте Индонезия, на восьмом месте одна община из стран Ближнего Востока, на девятом месте еще одна община из стран Ближнего Востока, на 10-м месте община Ганы. По сумме пожертвований, приходящихся на одного человека, первое и второе место занимают две общины из стран Ближнего Востока. Затем община Швейцарии и Великобритании. Участников этого фонда было меньше, чем количество участников в работе ежегодного съезда Ахмадийской мусульманской общины Великобритании. Это говорит о том, что руководители на местах не обратили на это должного внимания. Затем следует община США. Однако не все члены общины США принимают участие в работе ежегодного съезда. Затем следует община Австралии и община Германии. Количество участников этого фонда находится ближе к количеству участников ежегодного съезда. Это говорит о том, что секретари фонда Тахрик Джадид хорошо поработали, привлекая больше людей к работе этого фонда. Затем следуют общины Швеции, Норвегии и Канады. Среди африканских стран по сумме пожертвований
Первое место заняла община Республики Ганы, затем общины Нигерии, Мали, Камеруна, Либерии и Бенина. Обетованный Мессия мир ему сказал, что следует принимать пожертвования в размере даже одной пейсы, самой мелкой монеты. Но как из капли воды образуется река, так и из одной пейсы образуется большая сумма денег. В прошлом году я призывал к увеличению количества людей, совершающих пожертвования. И по милости Всевышнего Аллаха, количество жертвующих в этот фонд составило 1 миллион 600 тысяч человек. Это значит, что в этом году количество жертвователей увеличилось на 200 тысяч по сравнению с прошлым годом. В этом году больше всего людей присоединилось в Нигерии. Их количество достигло 57 тысяч человек. Затем следует Камерун. Там присоединилось 23 тысячи человек. Затем следует Кот-д'Ивуар, Гвинея, Конакри, Мали, Гвинея-Бисау, Гамбия, Сенегал и Буркина-Фасо. Затем следует Индонезия, Германия, Великобритания, Индия, США, Канада. Однако еще есть возможность присоединения людей к этому фонду. В Пакистане в этом году в системе назначения главы этого фонда произошли некоторые изменения. И на первое место вышла Рабва. Затем следует Исламабад, Лахор Тауншип, Азизабад, Карачи, Дели Гейт Лахор, Равалпинди, Мултан, Пешавар, Куэйта, Гуджравала. Первые 10 округов в Пакистане, которые заняли лидирующие места. На первом месте находится община Саргады, затем общины Фейсалабада, Умаркота, Гуджрата, Наравала, Хайдарабада, Мирпур-Хаса, Пахавалпура и Укары. Эти общины совершили одинаковые пожертвования, затем следуют общины Тобатек-Синга, Котли, Азад-Кашмира. Первые 10 общин Германии по общей сумме пожертвований. На первом месте община Ноэса, затем общины Рудермарка, Вайнгартена, Леда, Пангберга, Махдиабада, Хадельберга, Лембарка, Кёльна и Флоримхайма. Первые 10 местных общин Германии по общей сумме пожертвований. Гамбург, Франкфурт, Боефельдин, Градгроу, Висбаден, Дитценбах, Аффенбах, Манхейм, Данстинг, Охимбах. Первые 10 общин по общей сумме пожертвований Великобритании. На первом месте мечеть Фазл, затем общины Густель-Парка, Южного Бирмингема, Южного Брэдфорта, Патни, Глазго, Исламабада, Нью-Молдена, Джеллангама, Сакантауа. Первые 5 районов Великобритании по общей сумме пожертвований, приходящихся на одного человека. На первом месте Саут-Вест, затем Норт-Ист, Исламабад, Мэриленд, Скотланд, Норт-Ист. Первые 10 общин по общей сумме финансовых пожертвований в США. На первом месте находится община Ашкоша, затем община Сиэтла, затем Детройта, Йорка, Лос-Анджелеса, Сильвер-Спринга, Центрального Джерси, Чикаго, Солт-Веста, Атланты, Лос-Анджелес, Индлайта. Первые 5 общин по общей сумме финансовых пожертвований в Канаде. На первом месте находится община Вана, затем общины Пис-Вилледжа, Бремптона, Бренковера и Массисага. Первые 10 общин штатов Индии. На первом месте находится община Кералы, затем общины Карнатика, Джамму и Кашмира, Талгана, Тамиль-Наду, Андре, Урисы, Пенджаба, Бенгала, Дели, Махараштры. Первые 10 общин Индии по общей сумме финансовых пожертвований в Индии.
На первом месте находится община Каликата, затем общины Кералы, Ката-Прин-Кералы, Кадиана, Хайдарабада, Калькутты, Бангалора, Киналтаун, Пангади, Матутама, Киролай. Первые 10 общин Австралии. На первом месте находится община Касиль-Холла, затем Мельбурн-Брука, Асет-Кембера, Мастин-Парка, Бурсбан-Логана, Логан-Брисбена, Эдилейд-Саут, Пламптона, Мельбурн-Ланг-Варна, Мельбурн-Иста. Пусть Всевышний Аллах увеличит количество их имущества. Теперь я хочу призвать вас к новым пожертвованиям. К этому я призываю всех людей, живущих в Великобритании, а также всех состоятельных людей, живущих в других странах. Этот мой призыв касается мечети Байтуль-Футух. 2 года назад в этой мечети случился пожар. Теперь мы хотим построить эту часть мечети заново. Халиф времени прибыл сюда в 1984 году, и все люди, которые желают встретиться с ним, останавливаются в этой мечети. Также в этой мечети проводятся различные мероприятия общины. Раньше были большие залы, в которых они могли останавливаться. Но теперь эти залы закрыты из-за произошедшего пожара, и поэтому возникают проблемы с приемом больших делегаций. Поэтому сейчас разработан новый план по строительству этой части мечети. Это большой план. Хазрат, 4-й халиф обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, призвал внести пожертвование на строительство этой мечети в сумме 5 миллионов фунтов стерлингов. Однако этой суммы не хватило, и пришлось призвать к пожертвованию дополнительной суммы в размере еще 5 миллионов фунтов стерлингов. После этого продолжилось строительство разных частей этой мечети. Все эти пожертвования сделала местная община. Однако после этого возник пожар, и, наверное, это тоже было предопределением Всевышнего Аллаха. По причине этого пожара значительная часть этой мечети сгорела. Новый план будет осуществлен в пределах 11 миллионов фунтов стерлингов. Половина этой суммы у нас уже имеется. Некоторую сумму выплатила страховая компания, а также некоторые люди внесли свои пожертвования. Так что нам сейчас необходима половина этой суммы. И, иншаллах, члены общины, как всегда, соберут эту сумму. Эта мечеть по своей красоте и архитектуре вошла в список 50 самых крупных сооружений Европы. Однако это было тогда, когда она была в целости и сохранности. Когда Хазрат 4-й халиф планировал построить эту мечеть, он говорил, что у него есть надежда на то, что это будет самая крупная мечеть в Европе. Он сказал, что если эта мечеть вместит в себя 8 тысяч человек, то вполне возможно, этого будет достаточно для удовлетворения наших потребностей. Однако, когда была построена эта мечеть, она вместила в себе 10 тысяч человек. Несмотря на это, через 3 года, в дни праздников, и этого места стало не хватать. Поэтому организаторам пришлось объявить о том, чтобы члены других общин не приезжали сюда для совершения праздничной молитвы. Они должны были совершать праздничную молитву в своих мечетях. Однако, несмотря на это, в дни праздников приходится устанавливать временные шатры. Одним словом, нам необходимо расширяться. Для тех, кто не смог принять участие в этом деле, теперь такая возможность представится. Поскольку эта мечеть находится в Великобритании, в первую очередь в ее строительстве должны принять участие члены общины Великобритании. Также и состоятельные люди со всего мира должны внести свою лепту в строительство этой мечети. Также и вспомогательные организации крупных общин должны принять участие в этом деле, поскольку они часто приезжают сюда в течение года. Община Великобритании всегда проявляет гостеприимство по отношению к ним. Количество таких гостей достигает 1000 человек в месяц.
обетованный Мессия мир ему изрек: во времена Аламгира в дворцовой мечети вспыхнул пожар. Люди прибежали к царю и сообщили ему о пожаре в мечети. Услышав об этом, царь склонился в земном поклоне и стал благодарить Всевышнего Аллаха. Окружившие его люди сказали: «Да хранит вас Бог, о повелитель! Сейчас не время возносить благодарности. В доме Аллаха пожар. Сердца мусульман опечалены». Царь сказал: «Я долго думал и удивлялся постройке этой великолепной мечети. Ведь это сооружение приносило пользу тысячи людям. Увы, я тоже искал предлог, чтобы вложить часть своего труда в это благое дело. Однако после того, как я не нашел в этом сооружении какого-либо изъяна, и, напротив, нашел его совершенным, я не смог найти предлог, каким образом я мог бы участвовать в этом деле. Сегодня Всевышний Аллах открыл для меня путь обретения награды. Всевышний Аллах – слышащий и всезнающий. Как я уже сказал, те, кто не смог принять участие в строительстве этой мечети, должны принять в этом участие. Они должны выполнить свои обещания в течение 3 лет. В первый год они должны заплатить 1/3 часть от обещанной суммы. Подробности этого плана следующие. Раньше площадь построенной мечети составляла 4700 квадратных метров. Однако в соответствии с новым планом ее площадь составит 5800 квадратных метров. Согласно новому плану, крыша Насир и Нур холлов будет построена еще выше. На 2-м, 3-м и 4-х этажах будут расположены офисы. Также там будут большие залы для проживания гостей и проведения выставок. Теперь между главными воротами и входом в мечеть будет достаточно места для парковки автомобилей и отдельного входа для мужчин и женщин. Пусть Всевышний Аллах даст возможность общине Великобритании выполнить этот план. После пятничной молитвы я совершу заупокойную молитву Джаназа Гаиб в отсутствии покойного по нашему брату, жившему в Гане, господину Адилю Хамузна Хоза из Йемена. Он скончался 14 октября 2017 года от сердечного приступа. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. Его сын, господин Тарик, пишет: «До принесения обета верности мой отец не совершал молитву регулярно. Однако после принесения обета верности он стал молиться регулярно. Он всегда наставлял нас поддерживать прочную связь с общиной. Он всегда разъяснял нам важность религии. Мы всегда совершали коллективную молитву у себя дома. Он всегда читал нам книги Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Он сделал себе визитки, на которых были напечатаны частоты спутникового канала МТА. И он всегда дарил эти визитки своим друзьям и всегда призывал их в Ахмадият. После принесения обета верности его жизнь изменилась. По его лицу было видно, что он счастливый человек. Его друг, мусульманин Ахмади по имени Али Эргами, написал: «До принесения своего обета верности он всегда приглашал к себе своих друзей мусульман Ахмади и расспрашивал их об Ахмадияте. Мы хорошо разъяснили ему различные вопросы, например, такие как появление Даджала, смерть Иисуса, пришествие имама Махди. Наши верования пришлись ему по душе. Он всегда проводил собственные исследования, услышав обвинения в адрес нашей общины. Однажды против нас были выдвинуты ложные обвинения, и мы были посажены в тюрьму. Он очень сильно помог нам и защитил нас. О нем написали также и его родственники. Они написали, что его жизнь сильно изменилась после того, как он принес обет верности. Во время религиозных дискуссий он всегда приводил ссылки из Корана и хадисов. Мы были удивлены тем, как он быстро и хорошо изучил религию. Когда его спрашивали об этом, он всегда говорил, что научился этому у Хазрата Обетованного Мессии мир ему, который впитал этот свет от посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он оставил
супругу, дочь и сына. Большая часть его семьи исповедует Ахмадият. Пусть Всевышний Аллах возвысит степени покойного. Пусть Всевышний Аллах простит его и дарует ему место в числе своих возлюбленных. Пусть Всевышний Аллах проявит заботу о его супруге и его детях и удовлетворит все их нужды. Пусть Всевышний Аллах одарит его детей благом и сделает так, чтобы они следовали по стопам своего отца. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آله